Ми дивимося на людей, набираємо, вони проходять вишки. Багато чого відсіює відразу війна. Це війна поки відкриває от, всі якості людини. Я уїхав з Криму з-за політичних репресій, мене почали дискримінірувати, тому то, що я бендерис, Мене уволі з роботи, то що я не плохої. Треба було приймати російське громадянство. Вот. И, Ну, Я відказався. Ну там з українським паспортом гражданство остаєшся там. То бишь ты никто. Я не хочу там быть героем, я просто приехал исполнять свой долг перед Украиной. Даже если будет стоить мои жизни. Вернем Донбасс домой и надо Крым возвращать, поэтому только таким образом. Шон изразумило, сами не лазимо. Спытали, вам поясни. Спытали, у старшего. Я нахожусь в федеральном розыске за поддержку Украины непосредственно. Я хотел еще в августе сюда прилететь, когда началась война на востоке. Но перед отлетом меня задержали сотрудники ФСБ. Когда мои побратимы дерутся за свою свободу, я не хочу сидеть просто так. Я хочу помогать. Финансово я не могу помочь, а своими руками, с мышцами. Чем смогу, тем помогу. Предки были с Украины. В свое время от советской власти в Сибирь где-то уехал. Сказал, что дальше в Сибири не, не сошлют. Не треба нам славные зарплаты. Заплата нам ради бы. Вроде бы элита нации, да. Он, мы не хотим, мы сами это признавать, и ничего не имеем. Это лучше, и слава Богу, что они есть.